Всем здравствуйте! Сегодня хочу предложить связать вот такие симпатичные пинетки. Они вяжутся крючком, и я использовала два цвета. Вот подошва белая, а потом перешла вот на такой меланжевый оранжевый цвет. Завязываются на шнурочки сверху, и так как я делала их для девочки, то я украсила их вот таким бантиком. Так они смотрятся со всех сторон. Длина по подошве 10 сантиметров. Я использовала пряжу детский акрил. Это Ярнард, белый и оранжевый. В 50 граммах 150 метров. И оранжевый цвет это 272 номер. И крючком я вязала номер 2. Начнем вязать с подошвы. Подошва у меня белого цвета, и потому я начну вязать белой пряжей. Нам нужно набрать 15 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Теперь для подъема нужно набрать еще 3 воздушные петли. 1, 2, 3. Теперь эти 3 петли мы отступаем и в четвертую провязываем столбик с накидом 1. И сюда же провязываем второй столбик с накидом. Далее нам нужно провязать 13 столбиков с накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 и 13. Вот мы провязали с вами 13 столбиков с накидом. Теперь у нас осталась одна воздушная петля, и в нее нам нужно провязать 5 столбиков с накидом. 1, 2, 3, 4 и 5. Теперь разворачиваем вязание. Эту ниточку будем сразу ввязывать, прятать ее. И провязываем, так как и с предыдущей стороны, вот с первой, 13 столбиков с накидом. И вот так вяжем 13 столбиков. И вот когда мы провязали 13 столбиков с накидом, в последнюю воздушную петлю нам нужно провязать вот один столбик, и сюда же повторяем второй столбик. И теперь замыкаем ряд. Вот это мы провязали первый ряд. Вяжем второй ряд. Для подъема 2 воздушные петли. Далее в один столбик предыдущего ряда нужно провязать 2 столбика без накида. Вот один мы провязали, и сюда же провязываем второй. Снова так повторяем: один столбик, и сюда же провязываем второй.
Далее вяжем 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Теперь один полустолбик. Далее 6 столбиков с накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И дошли до закругления, там где провязывали 5 столбиков в одну воздушную петлю. Теперь нам нужно из этих 5 столбиков повывязывать по 2 столбика из каждого. Вот показываю. Один столбик, и сюда же провязываем второй. Это одно прибавление. Снова один столбик, сюда же повторяем второе прибавление, один, сюда же второй, это третье, снова повторяем столбик, сюда еще один столбик, четвертое прибавление, и еще один столбик, и повторяем. И вот мы сделали 5 столбиков, провязали их по 2 для закругления. Дальше с этой стороны провязываем 6 столбиков с накидом, 1 полустолбик и 6 столбиков без накида. Далее я покажу, как вязать. Вот провязали 6 столбиков без накида. Теперь провязываем 1 столбик без накида. И сюда же провязываем второй столбик без накида. И снова повторяем 1 столбик без накида и второй. И там, где мы делали воздушные петли для подъема, сюда тоже провязываем 1 столбик без накида. И теперь замыкаем этот ряд в кольцо. Это мы провязали с вами второй ряд. Теперь вяжем третий ряд. Для этого, для подъема сделали 3 воздушные петли. Теперь для закругления будем снова делать прибавление. Вяжем 1 столбик с накидом, сюда же провязываем второй. Это одна пара прибавлений. В следующий столбик предыдущего ряда вяжем 1 столбик. Сюда же провязываем второе прибавление, 1 столбик, сюда же второй, это третье прибавление, и провязываем 4 прибавление. Для закругления пятки мы сделали 4 прибавления. Теперь нужно провязать 13 столбиков с накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 и 13. Вот провязали 13 столбиков. Снова дошли до закругления носика. И здесь уже нам нужно сделать 10 прибавлений. То есть 10 раз повторить, из одного столбика вывязываем 2. 1, и сюда же вывязываем второй. Я буду считать так. Это первое прибавление 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Далее вяжем 13 столбиков с накидом. Вот провязали 13 столбиков. Теперь нужно провязать 4 прибавления. 1 и сюда же провязываем второй. Одно прибавление, 1 столбик, сюда же второе прибавление, третье и четвертое. У нас остался один столбик, в него мы провязываем 1 столбик и замыкаем ряд в кольцо. Вот так. Так как у меня вот низ подошвы провязан оранжевой пряжей, потому я буду переходить на оранжевую пряжу. Белую я не отрезаю. И делаем еще одну воздушную петлю для подъема. И теперь по кругу этот хвостик сразу будем ввязывать. Будем провязывать столбики без накида, без прибавлений. Вот так по кругу. Всего у нас получится для подъема мы сделали 2 воздушные петли. И по кругу обвяжем 63 столбика без накида. И вот так обвязываем до воздушных петель. Вот мы провязали по подошве столбиками без накида. И теперь снова нам нужно переходить вот на белую пряжу, так как по бортику сразу вяжем белой пряжей. И как вы видите, мы будем так обвязывать, чтобы сбоку пинетки была вот такая косичка. Вот попробую так вам показать, чтобы было видно. Вот сбоку ложится оранжевая косичка. Для этого оранжевую пряжу мы не отрезаем, а переходим на белую. Оранжевую подтянули. Теперь вот таким образом перекручиваем. Это у нас одна воздушная петля, вторая и третья. Вот мы сделали для подъема 3 воздушные петли. И теперь, чтобы получилась косичка, вот мы прокалываем крючок между столбиками. И вот следующий столбик как бы обвиваем вот так крючком, захватываем рабочую нить, протягиваем ее и провязываем столбик без накида. Снова показываю. Сделали накид. Между столбиками прокололи вот крючок. Заводим его между следующими столбиками. Захватываем рабочую нить и провязываем столбик без накида. Ой, с накидом, извините.
Попробую показать еще ближе. Вот, заводим крючок между двумя столбиками. Теперь переходим на следующие два столбика, обвили его и провязали столбик с накидом. Снова еще раз показываю, между столбиками переходим на следующие столбики. И вот таким образом у нас получается сбоку ложится косичка. И вот так по кругу обвязываем столбиками с накидом. У нас их получится вот 3 воздушные петли для подъема и 63 столбика с накидом. И вот такой белый бортик связали, отрезали уже белую нить, так как она нам уже не понадобится. И далее будем вязать все одним цветом. Там, где у нас были воздушные петли, вот набираем 2 воздушные петли для подъема. Белую нить сразу будем ввязывать ее и прятать. И теперь по кругу провязываем 63 столбика без накида. И вот так вяжем по кругу 63 столбика без накида. Вот мы провязали второй ряд, такой оранжевый. Теперь переходим на третий ряд. Три воздушные петли для подъема. И теперь провязываем столбики с накидом. Снова их у нас получится 63. И вот так вяжем по кругу до вот этих воздушных петель. И вот провязали мы третий ряд столбиками с накидом, нить не отрезаем, а будем сейчас с вами вязать вот этот вот носик у пинетки, а потом снова будем возвращаться к нашей неотрезанной нити и вязать далее пинетку. Для этого можно взять новый моток или сделать, как я, вот из внутренней стороны достать ниточку и отматывать сверху, если у вас один моток, как у меня. И вот будем отсчитывать столбики с того места, где вот мы оставили неотрезанную нить. Отсчитываем там, где вот 3 воздушные петли, и теперь вот считаем столбики: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 и вот 17 столбик. В этот 17 столбик за заднюю стенку присоединяем нашу рабочую нить и набираем 3 воздушные петли для подъема. Эту ниточку мы сразу будем ввязывать и прятать, и будем вязать за заднюю стенку для того, чтобы вот получился такой красивый рубчик у нас на носике. Это мы считаем как один столбик мы провязали, там где 3 воздушные петли. Теперь вот 2, 3, 4 и 5. Вот мы их провязали. А теперь будем делать убавление. И таких убавлений у нас будет 10.
Провязали один столбик не до конца. И теперь провязываем второй столбик не до конца и делаем общую вершину. Это первое убавление. Один столбик не до конца провязали и второй. И одна общая вершина. Это второе убавление. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. И последнее 10-е убавление. Вот провязали 10 убавлений. И теперь, как в начале вязали, вот 5 столбиков, теперь нам нужно тоже провязать 5 столбиков. 1, 2, 3, 4 и 5. На носике это мы провязали первый ряд. Переходим на второй. 2 воздушные петли. Я разверну вот так пинетку, чтобы было удобнее вязать. И с изнаночной стороны провязываем 19 столбиков без накида. И вот так довязываем вот до этих пор. И вот во втором ряду, там где у нас воздушные петли, мы тоже провязываем столбик без накида. Это 19. Переходим на третий ряд у носика, набираем 3 воздушные петли, выворачиваем снова на лицо пинетку. И теперь нам нужно сделать 9 убавлений. Один столбик и второй столбик с одной общей вершины. Всего у нас будет таких 9 убавлений. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. И там, где воздушные петли, провязываем один столбик с накидом. Вот провязали. Вот такой, так вот сейчас выглядит носик. Теперь вяжем 4-й ряд. 1 воздушная петля. Снова я так выверну вязание, чтобы было удобнее вязать. И теперь нам нужно провязать 10 столбиков без накида вместе. То есть захватываем за каждую петельку и одеваем ее на крючок. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9 и 10. С этой первой воздушной петлей у нас их получается 11. И через все воздушные вот эти вот петли накиды мы достаем петелечку и вот провязываем их вместе. Теперь берем нитку, отрезаем и закрепляем. И вот такой носочек сейчас у нас получается. Теперь опять возвращаемся вот к ниточке, которую мы не обрезали сзади пинетки. Набираем 3 воздушные петли для подъема. 1, 2, 3. Теперь вяжем 15 столбиков с накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 и 15. Вот провязали 15. Теперь нам нужно перейти вот на носик, и сделаем мы это очень красиво, вот таким образом. Один столбик вот провязали в петельку, которая вот по бортику шла. Теперь в уголочек вот захватываем ниточки, это второй столбик, и третий столбик мы переходим на сам носик, вот там, где воздушная петля, и сделали третий столбик, и все эти 3 столбика провязываем одновременно. Теперь по носику нам нужно провязать 11 столбиков, то есть будем их распределять так, чтобы они у нас легли равномерно. Вяжем 1, 2, 3, 4, 5. По центру я захватываю вот не за вот эту одну ниточку, а под сами столбики, вот в середину столбиков. Так, и провязываю 6 столбик. Так, теперь вот 7. 8, 9, 10, и вот 11 столбик. 11. Теперь повторяем вот 3 столбика вместе, как мы провязывали с этой стороны. Один столбик на носике, второй столбик в уголочек,
И третий столбик уже когда переходим на бортик. И их провязываем одновременно. Теперь до конца, вот до воздушных петель, нам нужно провязать 16 столбиков с накидом вот до воздушных петель. Вот мы провязали с вами первый ряд по кругу. Вот так это смотрится. Далее будем вязать резинку крючком. Вот здесь, чтобы вам было видно. То есть будем чередовать рельефные лицевые и изнаночные столбики. Переходим вот на второй ряд. Сделали одну воздушную петлю, накид, и там, где у нас были воздушные петли, таким образом провязываем столбик с накидом. Вот, теперь будем вязать лицевые и изнаночные рельефные столбики. Первый будем вязать вот изнаночный столбик, заводим крючок вот между столбиками, вот так продеваем между вторыми столбиками, захватываем рабочую нить, выводим ее и провязываем столбик с накидом. Теперь лицевой рельефный. Вот у нас он лежит как бы на крючке. Захватили рабочую нить и провязали столбик с накидом. Снова повторяем изнаночный столбик. Вот выводим крючок между столбиками. Столбик у нас получается как бы за крючком. Выводим и провязываем столбик с накидом. Рельефный лицевой столбик на крючке, и вот таким образом чередуем до начала нашего ряда. Снова изнаночный, то есть столбик сзади крючка, а лицевой столбик впереди крючка. И так чередуем далее. Вот когда заканчиваем ряд, так под столбик, воздушная петля и соединили ряд. Снова одна воздушная петля, заводим под этот крючок и провязываем вот такой столбик. И теперь над изнаночными вяжем изнаночные столбики, над лицевыми лицевые. Провязываем их точно так же, как вязали в первом ряду. Вот лицевой столбик перед крючком, изнаночный столбик за крючком, впереди и за крючком. И так чередуем до конца ряда. И это у нас третий ряд. И вот я довязала, еще сделала один рельефный ряд. Всего у меня получилось 3 рельефных ряда. Вы, если хотите сделать выше, чтобы у вас была резинка, то можете провязать еще 1 или 2 ряда. Я решила у своих пинеток, что сделаю только 3 ряда. И вот сделала шнурочек. Он состоит только из воздушных петель и на 42 сантиметра длина его.
И в принципе пинетки уже готовы. Если вы вяжете для мальчика, то вам не нужен такой вот бантик. Так как я вяжу для девочки, то я еще буду делать такой бантик. И в следующем видео я покажу, как его можно сделать. И вот такие пинеточки у нас с вами получились. Всем спасибо за внимание. До новых встреч!